Всем привет, мои котки и качки. Я сегодня буду играть в току боку, И я сейчас буду далее шукать классные вещи для своего донька. Сейчас давайте я тут сейчас пошукаю. Вот а тут я нашла у тебя крамп. Это... Наконец-то, Вин, я его нашла. Ну, я это, его на всякий случай возьму куда -то. Вот у меня есть как раз вот этот челик и еще вот этот челик. Я на всякий случай возьму, мало ли, буду куда-нибудь собирать. Давайте сейчас пора один. Девочка красивая, ну чего она в клоуна оделась? О, ну отца а самая-самая любимая котокив. Тут все загнило. Дорогие, кому треба загнили продукты, то вот тут вон и я. Тут есть всякие ельки. Тут есть вот такие и вот такие. Я ведь я сгоню всю помидор. И тут я карты. А карты я люблю. А вот эти вот книжки я заберу в, комна в комнату своей дочки. кроватка. Тут еще и, оце, и вот это. Короче, все. Карты будут мне. Вот. Такие вот, короче, карточки. Короче, тормаем. Тут ничего не мает. давайте сейчас на друге еще поедем. Сейчас будем ехать на другой. Едем. Понятно. Это а -а, комната моей мечты. Я тут могу что-то заберу. Я бы тут и жила. Что это за легенда? Что это за легенда, я пытаю. Короче, вот это забираю Тут всё фиолетово. ну короче, ну это просто бомба Я тут наверное много чего заберу Из свои дочки в комнату Вот это я заберу, я вот это заберу, я вот заберу я вот это я еще заберу Ну это просто легенда Это просто легенда комната просто идеально Я сейчас просто соберу всю картину. хотя это просто идеально. Я сказала, что буду собирать вещи. Нет, я их и собираю. Что пропадать добру? Все. Давайте сейчас свинчу, давайте зайдем. Короче, тут тебя все уже потрошило. Тут уже нічого немає. Що забирати? Давайте в садочок зайдемо, отій Бозі. О, Ой, тут навіть є от кровать. До речі, є і складна кровать. Так якщо ви приїжджаєте і там немає дескої кровати, то ви можете взяти і садика. Ну, хотя вы же сами обустраиваете домой. но если вы переезжаете в дом, который уже построен, там не будет детской кровати, то вы можете тут взять. Ой, ты, чего тут так вкусно? Тут так капец, как вкусно. Тут прям вкуснятина. А у нас в садику была манна кашка. Угу. Тут тоже хомяк е. Ну садик, а шу с чем-то? Легендарный. Садочек просто легендарный. Что это пускай? Давайте поліцейського в выміряем. І так. Він у нас. 46. 46 см. 4, короче, 6 см. Да, я не умею ничего казать, да. Красу. О, вау! Вау, вау! А, Дора еще отца подхода. Вот это вот. Слышно. Вот подходы. Ключики, ключики. Ключик и денежки. Я бумажки еще какие -то. Мне треба ключи Ну Так. Мяу, мяу. Приют. Давай ты сейчас кого-нибудь с приюта возьмем. Приют, барема котика. Заберемо з приюта кота. Мяу -мяу -мяу. Я забираю от цього котейку. А це його брат. Ну, я, конечно, забираю і його брата, бо брата не можна одного залишати, а одного брата. Ничего страшного, если вы будете лезть. Ничего страшного. Короче, так. Так, давайте. Может, давайте вот тут что-нибудь найдем? Может, только. О, все загрузилось так быстро. О, вот, тут, наверное, есть ледянка. Ой, стоп. И... Кто же, конечно же, вы... Оп. Ты приехала за семь секунд короче, да. Это просто было нечестно. Все. Что-то ли секунд, минуты. На сцену и на сцену запрошивается первое место. вот, Все. Вот. И тут почему-то за занимай... Так, девочка, уйди. Ты то промогла двух взрослых. Бачите, как надо. Вот, вот. Короче, все, мне тут надо его будь. Ну, маленькая да ты на двух взрослых. Все, конечно, ну, звучно. Ну, Не и что ты? мои старые домики. Так, вот что, сюда еще побегаем. Но у меня у вот тебя прям зимняя локация, она прям комфортно. Ну, а мы уже будем потихоньку заканчивать, но вы не забывайте ставить лайки, подписываться на мой канал, на колокольчик. Ну, а если вам никто хочет заглянуть, то карта в описании. Всем до побачення.